Как вы считаете вообще, вот, э, эта история с э, Януковичем, с его судом, она явно затянулась, наверное, уже, но э, результат, вот чего вы ожидаете? Не, ну смотрите, такие, такого рода обвинения, когда обвиняется высшая политическое руководство, а тем более глава любого государства, они всегда длинные. То есть они не могут быть, вот, вот сегодня начали, после завтра закончили расследование. Потому что я общался все время с Юрием Витальевичем по этому поводу. Там очень много эпизодов, и там, то есть они пытаются это дело расследовать так, чтобы наверняка, ну, раз когда расследовали, сейчас как будет в суде увидим. То есть они пытаются, чтобы наверняка был обвинительный приговор. Ну потому что это очень важная вещь для становления страны, насколько будет правильно принято решение и последующие там власти, которые будут там, после после не будут повторять этих ошибок. Это очень важно работает или нет система наказания. И оно ну, для нас, может быть, для обывателей оно затянутое, но с профессиональной точки зрения это не затянутая история. Вы верите в результативность этого. Посмотрим, все зависит от суда. Мы можем верить в что угодно. Знаете, мне больше нравилась ситуация, которая была связана с судом ООН, да, когда Украина вот сейчас под конвенцию. Мы вроде бы все знали, что мы правы, но мы не понимали, какое будет решение. Все зависит от суда. Посмотрим.